канале Дакира, с вами Дарья. Хорошо, ребят, мы сегодня вместе с вами, мы решили так с вами открыть киндеры, Да. но не простые, а без шоколада. Спросите, какие же это киндеры? Они убегают. Иди сюда, он убегает. Стой, киндер. Стоп. Они убегают, смотри. У меня киндер. Сюрприз. У меня сюрприз непослушный. А мой? Твой, держи моего. У тебя сюрприз сумный. Сумный в тебя сюрприз. Будем открывать? Мне уже не терпится. Тут что-то такое тарахтит, что-то, наверное, такое мягкое. И что-то шумное. Так, смотри, вот тут видишь, такая лента, замочек есть. Она будет за него тянуть. Давай я тебя открою. Тяни за замочек. Вот здесь. Ребятам еще показываю. Тяни за замочек. Ой, стой. Можно я? О, вот так. Раскрывай. Так, теперь я. У меня получилось. Теперь открываем. Прикольно снимается упаковочка. Вот такая вот прозрачная. Так, давай твой первый откроем. Так, давай помогу. У тебя тут. Кирюша, конечно, не получилось. О, смотри, я уже открыла. Тут пластилин. Да, А у меня, интересно, тоже пластилин? да, я. Стой, подожди. Я случайно это красный, да? По красной, это два зеленых. Так, что тут есть у нас? Домик. Так, Кирюша, стой сюда. Домик у нас есть, по-моему, буква И. Сердечко. Корона. Сейчас. Шестиугольник или шестикутник, это на украинской. Интересно, что вот это полукруг, хотя наверное, нет. Ребята, напишите, что вот это за фигура. Такая вот. Так, давай мой откроем. Ой, смотрите, такая палочка. Ой, Да. тут, наверное, тоже можно фигурки делать, только она какая-то согнутая. Так, на. Да, можно резать. Так, запомнила, какие у тебя цвета? Раз, два, три. Да, у меня тоже. Только другие фигурки. Тоже розовый и два желтых. Да, мы будем. Так, это что у нас? Цифра 1 получается. У меня еще круг. Подожди. Это что, Кирюш? Треугольник. Молодец. Это что, семерки две? Да. Можно с тобой поменяться? Я тебе такую семерочку, а ты мне сердечко. Можно? Нет. Или корону? Конечно, можно корону. Да, я тебе семерочку такую. Так, также у нас есть человечек и какая-то, наверное, бутылка. Нет. Что это? Что это такое? Ребята, тоже напишите. Да, где это? Лев. Где это было? Пишите, фиолетового цвета такая-то фигурка, голубого цвета такая-то фигурка. Это фуреза. Так, и у меня также вот такая вот штучка. Да, зубами. Зубками, да? Классная киндеры. О, смотри, а если вот так вот сделать? Смотри, какие у нас киндеры будут. Да. Так они что-то не это. А если? Так, давай. Нет. Ой, потом. Так, я сделаю человечка из моих. А я сделаю сердечко. Какого цвета? Давай розового. Давай. А как его открыть? Я за тебя открою. Так. Да, как у мака. Да, походу, это во всех киндерах пластилин. Оно не открывается. Да. Это сердечко лепить. Иди ножнички принеси, пожалуйста. А я пока буду лепить человечка. Не там, Кирюша. В детской у нас. Да, новые. Ну, новые, какие хочешь. Так, возьмем вот так вот, чтобы упаковать.
возьмем примерно, давайте какую-то ножничком. Точнее, ну да. Так. Ну, в принципе, более мягкий такой вот. Так, раскатаем его, чуть сплющим. Приплюснем. Так, нет, не помещается, нужно больше. О, помещается. Все, перешла твои. Ну, там тут без разницы, Кирюша, мои, твои. Ой, моя маленькая, у меня маленькая. Ага. Сейчас я тебе отломаю. На, делай сердечко себе там. Потом нам покажешь. Хорошо? Нет, Так, а как резать? не режь. Я еще не резала. Хотя я резала. Ой, смотрите, какая фигурка. Хотя нет, фигурка сама в теле осталась. Ох, че он такой сдохлячок. Да. А теперь я сердечко Так, теперь я еще хочу делаю. А, это что? выдавливать. Так, а я хочу, можно розовый взять? Можно, Кирюш? Да, просто у тебя нет. А, это два края. Ну, хай будет. Так, сейчас корона сделаем. Да, я понял, шутил. Эти. Зубрастики. Так, вот так вот. И как его видя? Смотрите, какая сердечко. Ну да, нормально. Хорошо, хай будет. Так, сейчас Да, корону. теперь Смотри, я- как делать, Кирюш. Вот так вот снимается. Так вот, смотри. А Вот теперь это- я Теперь это. берем вот этот и выдавливаем его. О, корона получилась. А я это. Можно я тебя обрежу? Можно? Лишнее. Я уже. Чё нет? Эти, давай. Ну, можно мне тоже сердечко сделать? Да, ну один. Так, о, я желтое сделаю сердечко. Да, а я розовый. Ты что розовое делаешь? А, вот семерочку эту. Угу. Даже это понравится, что края и убирать. Раз. Вот, даже два. Давай еще я сделаю вот такую вот баночку. Хотя нет, не поместится. Корону. О, корону сделаем. Ой, с этой стороной. Смотри, корону какую я еще сделала. Так, смотри, какое сердечко. И еще одна корона. Так. Прикольно, да? Тут можно лепить. Да. Сколько хочешь заниматься. Что ты там? Давай помогу. Не оторви. Не бойся. Так, она что ты застряла? Я ей высовываю. Ну, она слишком хрупкая, видишь? Но она... Ничего, хай будет так. Мгм. Так, а я хотела сделать? Ой, я хотела вот эту баночку странную сделать. А я это... Колбочку. Ты шестиугольник? Мгм. Может, ты домик сделаешь? Нет, снегурник. А потом пафоры. Так, вот я вытянула. Желтая банка получилась. А еще одна у нас тут баночка не поместится. А лучше я сделаю. Можно домик? Мгм. Потом мне дашь. Ты розовый сделаешь домик. Так, вытащим его. А я Ну, все... так. А я все лишнее уберу. Ладно, Кирюшка, нравится тебе вот эта игра такая вот? А? Кирюш, Да. очень нравится. Мы будем лепить.
Главное, цвета не смешай. Смотрите, какая. Ага. Давай положим. Где тут весь розовый? Собирай его. Ложи в упаковочку мою. Или это твоя? А, это ж твоя. А теперь зеленый. Так, подожди. Это. Подожди. Сейчас я сложу желтый цвет. А можно вид? Сейчас я сложу желтый цвет. Угу. Я тебе дам. Ты мне дашь один зеленый. Я тебе дам один желтый. Так, теперь бери свои цвета. Ложи их в колбочку. И розовый. Ой, и вот это. И фигурки свои. Так, у меня синяя. Так, стой. Ты мои позакидывала? Ну ничего страшного. Так, моя корона. Мои Ну сидеть. ничего страшного, мы потом решим, где чье. Мы потом разберем, где чье. Так, у меня был хороший. Мы потом разберем, хорошо? Да, а я кровь. Закрой. Ой, еще одна. Опа, закрывай. Давай помогу. Ей. Вот. Давай. Ой. Ой. Что-то у тебя не хочет закрываться. О. Так, что мы будем говорить? Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. И если вам понравилось видео, обязательно не забудьте оставить комментарий. Особенно если вам понравился вот этот вот, как сказать, киндеры вам понравились эти. Да. Мне кажется, в каждом киндере пластилин с ножичком. Да. Так, ну, ребята, подписывайтесь на канал, а тогда выйдет новое видео. Давай. Видео, подождите. Так, давайте, если вы наберем на этом видео хотя бы, давайте, для начала 1000 просмотров, выйдет новое видео. Ну, не новое видео, может, еще выйдет. Короче, подписывайтесь! И делайте просмотры. Все, пока. А я пойду что-то сломаю. Я тоже. Что это было? Это точно не я. Это Ну, кто? ребята, если вам Я. понравилось видео, как мы уже говорили, составляйте комментарии и Ставьте. Не, подожди. лайки. Нет, сначала подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Пока-пока. А теперь еще. А мы пошли новое видео готовить, снимать. Да? Да. Пошли, Кирюша, слезай. Все, пока, ребята, мы уходим. Пошли. Да. Мы скоро придем.